Подожди. Привет, друзья. Очередной лес, очередной коп, очередные находки. Мы сегодня с Андреем ругается, стесняется. Красивый железный нож. Обратите внимание, загиб на конце, нож старый. Красотень, поздравляю. Зачет. Едем дальше. Первая находка. Вот такое вот колечко. Непонятно пока, грязное, сломано или нет. Ну, будем надеяться, что оно такое должно быть. Вроде края гладкие. По-моему, посмотрим. Штучки. Не совсем понятно, что это, но ужасно красиво. Вот такая красота. По-моему, разберемся. Смотрите, какой красавчик. Это боевой топор. Да елки, что его кручу-то? Шикарная находка. Ну так вот. Боевой топор. О, слушай, шикарно, шикарно вообще. Форма красивая. Угу. Молодец. Начало 20 века. Ну вот, друзья, первый наконечник на сегодня. Симпатичный. Ну вот еще один наконечник. Неплохой, неплохой. Можно сказать, даже красавчик. Где-то Андрей тут ходит, не видно. Вот такой вот лес. Показывай. Да, бронзовые накладки. Че вообще на ножи везет, прет сегодня и вчера. Лезвие наварить и все. Ну все, друзья, накопались мы. Конечно, ожидали от места большего. Находок немного, но они все-таки есть.
Вот Андрей собрал тут кованых гвоздиков. Обломок какой-то старинской хрени. Не знаю, что такое. 1, 2, 3 наконечника. Тоже какая-то непонятная старинная приблуда. Это, не знаю, может псалий, может, не знаю, что такое. И ножик. В шикарном сохранении. У нас даже сомнения были, старинный он или нет. Вот как-то интересно загнут хвостик. Характерно. У меня попроще. 1, 2, 3 наконечника. Непонятная аж боль. 2 какие-то клепки. Колечко. Ну, простенькое. Без рисунков, узоров. Ну и вот больше меня порадовал всего топор. Топор того же периода. Ну, надеюсь, что он боевой. Интересно, такой скос какой-то. Может, в темечко тюкали этим местом. Ну, вот так вот мы съездили. Все. До новых встреч.